В Госфилармонии состоялось торжественное собрание, посвященное Дню Республики Адыгея. Мероприятие прошло с участием главы Адыгеи Аслана Тхакушинова, руководителей органов государственной власти, глав администрации, муниципальных образований, ветеранов войны и труда, представителей трудовых коллективов, общественных, национально-культурных и молодежно-патриотических организаций. Сегодня нас собрала хорошая дата, и не одна, а две. 21-летие со дня рождения Республики Адыгея и 90-летие со дня основания Адыгейской автономной области. Что можно было бы сегодня сказать? 21 год тому назад мы поверили нашим политикам, которые говорили о переходе на какие-то демократические рельсы, и начали преобразование по всей нашей республике. Определенные успехи у нашей республики есть, безусловно. За последние годы особенно развивается экономика. Экономика Республики Адыгея сегодня увеличена в 3 раза по сравнению с тем, что было 5 лет тому назад. Мы уменьшили дотационность нашей республики с 64% до 48%. Наши инвесторы, которые принимали участие в развитии экономики республики, за прошедшие 5 лет освоено более 72 миллиардов рублей. Огромные изменения, если вы обращаете внимание, происходят в сфере здравоохранения, модернизации здравоохранения республики и в контексте российских законов. Огромное количество миллиардов мы уже вложили в развитие нашей республиканской клинической больницы. Мы вложили огромные деньги в городскую клиническую больницу. Мы построили новые больницы. Мы построили новые фельдшерско-акушерские пункты для труднодоступных мест, которые не имеют под рукой ничего другого. Это десятки. Построили садики. Те проблемы, которые волнуют вас, волнуют и нас всех, потому что мы понимаем, что такое жилищно-коммунальное хозяйство, какие тарифы мы понимаем. Не в этот радостный день, но тем не менее мы живем заботами, вашими заботами и своими сложностями, когда мы начинаем решать на высшем государственном уровне нашей великой Российской Федерации. Мы о состоянии экономики, о состоянии всех дел, которые сегодня происходят в республике, очень хорошо информировано руководство Российской Федерации, наш президент Владимир Владимирович Путин и председатель правительства Российской Федерации Дмитрий Анатольевич Медведев, которые бывали здесь и воочию занимались тем, как бы помочь Республике Адыгея. И по сумме тех оценок экономических и других, которые сегодня есть, мы почему-то нас исключили из Северо-Кавказских республик. Мы остались богатыми, умными, красивыми, хотя и те тоже очень богатые, очень умные. Это Краснодарский край, Ростовская область, это Калмыкия и еще, наверное, Волгоград. То есть 6 субъектов, которые не входят в Северо-Кавказский федеральный округ. Мы вошли в эту обстановку, потому что вы, жители Республики Адыгея, очень по-доброму относитесь друг к другу. Самое большое богатство у нас в республике – это вы, люди нашей республики. Самое большое достижение нашей республики – это мир и согласие. Все стройки, которые мы более 140 Все строительные дела, которые мы завершили, построили огромное количество разных объектов, школы, больницы, спортивные площадки. Мы сегодня завершаем строительство плавательного бассейна впервые в Республике Адыгея, реконструкцию центрального стадиона. Мы проводим строительство физкультурно-оздоровительного комплекса мощнейшего. И мы придаем импульс постоянно развитию экономики. Если сохранится у нас мир, в этом я глубоко убежден, то эти все сооружения нам пригодятся. Если они не будет у нас мира, у нас никакой экономики быть не может, как это видно в некоторых субъектах нашей великой Российской Федерации. Дорогие друзья, в этот день я мог бы еще сказать о тех
мерах, которые мы принимаем по развитию образования в Республике Адыгея, модернизации системы образования. Постепенно подходим к культуре. Но что волнует, кроме жилищно-коммунального хозяйства? Когда заболевают наши люди, то в больницах, к сожалению, нет лекарств. Мы сегодня занимаемся тем, чтобы лекарственное обеспечение полное и по регламенту, который положено нашей стране. Я думаю, что мы получили поддержку со стороны руководства. Мы были на приеме у заместителя председателя правительства и добились, Голодец, который сейчас занимается проблемами социального блока, добились того, что наши больные могут сегодня лечиться. Это высокотехнологичное оборудование и лечение, которое должно быть. Можно лечиться в городе Краснодаре, в городе Астрахани, в городе Санкт-Петербурге и в городе Москве. Во всех этих городах у нас квота выделена со стороны правительства Российской Федерации. Поэтому у каждого из нас будет выбор, куда обратиться и так далее. Дорогие друзья, я мог бы еще очень долго говорить, но дело в том, что мы хотели показать, что да, у нас что-то много решено, но еще больше предстоит делать. Я на вас надеюсь, я поддерживаю вас и стараюсь любыми путями сделать что-либо полезное для Республики Адыгея. Хочу поблагодарить и Кабинет министров, и депутатов Государственного совета за такую слаженную, четкую работу. Спасибо вам всем. Спасибо, дорогие друзья, за сегодняшний праздник, за то, что вы здесь с нами. И я думаю, что вместе, еще раз повторюсь, мы добьемся многого. Мероприятия в честь 21-й годовщины со дня образования республики, которую Адыгея отметила 5 октября, открылись третьим республиканским фестивалем-конкурсом «Адыгейский сыр». Почетным гостем фестиваля стал глава Адыгеи Аслан Хакушинов, который в сопровождении премьер-министра Мурата Кумпилова и руководителей федеральных и республиканских министерств и ведомств посетил каждый из этнических подворий, где хозяева угощали сырными изысками, а художественные коллективы создавали особое настроение песнями и танцами. Глава республики посетил все подворья, отведал угощения, причем не только сыр, но и все, чем могли похвастаться муниципалитеты. К слову, отведать блюда кухонь самых разных национальностей в этот день могли все желающие, пришедшие на центральную площадь Майкопа. Днем позже центр города стал местом проведения республиканской ярмарки. В ней приняли участие почти 200 предприятий торговли и частных предпринимателей, предложившие покупателям товары на 10-15%, а по некоторым продуктам и на 35% ниже рыночных. Наверное, всем не угодишь, но наше стремление, наше желание, чтобы люди, которые сюда приходят, они дешевле могли получить, купить продукты, которые есть и на рынке, но на рынке они дороже на 10-15%. И есть люди, которые с благодарностью подходят к нам. Есть люди, которые говорят, зачем вы обманываете людей, здесь дороже, чем на рынке. Видимо, это специальная какая-то акция, но на самом деле такого у нас нет. Все, что здесь торгуется, это со скидкой 10-15% от рыночной стоимости. Все люди, которые сегодня здесь находятся, они очень довольны. Они не только покупать приходят же, посмотреть друг на друга, рассказать о своих каких-то делах, поделиться с людьми. Поэтому это как форма, мне кажется, надо надолго это сохранять. Пока интерес людей есть, пока желание людей есть, надо этим заниматься.